Так, София, быстрее иди на корабль. Нам главное шерсть. Есть шерсть? 8. Хватит нам. И, по-моему, одна черная была. Дай мне, пожалуйста, всю шерсть, которая у тебя есть. Окей, подожди. Ты умеешь строить просто я все указать? Да, я умею. Я зато шить умею, да, Лиска? Да. Короче, я сошью, ты, короче, да, как-то... Да нам шерсть, мы шерстью На, выжим. Лиска, возьми, вот еще черная. Там черная уже не нужна. Ладно, я буду на этой подушке сидеть. Что ты думаешь? Нормальный корабль. Окей, я печку забыла. Без печки, да тут так тесно. Факел взяла из нашего дома? Да. Блин. Все, красота. Ох, теплота. Теперь есть охота. Не зря. Короче, я приготовила еще жареную баранину. Ты что, будешь свинину? Давай ты будешь свинину. Так, все. Ты же Сегодня... здесь, когда у нас любишь свинину, лови свинину. Хорошо. Ладно. Спасибо. Это тебе... Давайте еду пока положим. Давай. А я есть хочу вообще-то. Ну, кушай. Вот сюда я все Давай. лекарства возьму. И доски у меня еще остались. Фух. Ботинки можно... Да не будем снимать ботиночки пока. Смотри, вот так сделаем. Я пока воды... Раз досок не хватило, вот так делаем. Угу. Давай делай еще. Так. Так. Больше. Играем. Так. Мы уплывем, но это будет очень долго. Так. Что? Так, давай нам постелю. Ладно, стели. Тут будем сидеть. Мне без разницы здесь сидеть. Садись со мной. Ладно. Ну, поделись. Ну, кто-то будет